Куда я спрятал еще одну воду? Привет. Ты сказал, что это будет ресторан. Ну почти. Как там наши скитальцы? Пока что все среднеково. Не весь индикаторов потрошили. Половину окрестностей на уши поставили. Хорошие новости. Только вот этот урод взял отпуск за свой счет на 3 недели. И никто не будет за него беспокоиться. Да, это он продумал. Но в зону на 3 недели никто не ходит, поверь. Даже если они выполнят заказ, зона просто так его не отпустит. Ты говоришь о ней как о живом существе. Ведь это просто зона радиоактивного заражения, огражденная колючкой. Ну, кому как. Кому колючка, а кому и живое существо. Ты точно уверен, что это были мы? Я пока сам не увижу в жизни, в такую чушь не поверю. Здорово, пеплы, как вылазка? Подожди, змей. Где ворон, которого я утром видел? Да там он за столом валяется, а чё? Я не понял, а чё он в отключке лежит? Да он умер, на вот, посмотри. О, как 2 капли воды на меня похож. Ничего себе. Таман, ты вообще видел, что у тебя посетитель умер? О, Шифер, я тут вообще ни при чем. Попросил он у меня алкоголь на все деньги. Но мне что, отказать? Взял, дал. Сидел, ну и вырубился. Я подумал, перебрал маленько. А ну вот так как получилось. И давно он тут лежит? Часа 3. Неудивительно, что он вырубился. Это ведь самогон Сидора. Бред. А где же мой тогда клон? Эй, атаман, а где второй, который с ним был? Который вместе с этим чудиком сидел? Шел с отрядом хищника. Мы ему сказали, куда ты без оружия попрешься? Он все равно на своем настоял. Сказал, что его ждут. Подождите, сейчас свяжусь с хищником. Хищник, прием. Шорох с тобой? Слышу тебя, Шифер. Почти. Перся с нами до пути дураков. А потом сказал, что ему надо отойти. Сигнал еще до сих пор можно словить. Тебя понял. Конец связи. Ходка на бар откладывается. Появилась загадка зоны, которую нужно решить. Шорох, я остаюсь тут. Если будут вести, то я тебе напишу. Ладно, хорошо. Димон, жди меня здесь. Я сейчас куплю припасов и вернусь. Служба доверия. Здравствуйте. Хотите выговориться? Давайте. Я пока помолчу. Здорово, поговорим позднее. Дай-ка мне пару обоим на калаш и 5 штук обоим на беретту. Надеюсь, у тебя все в порядке. Хотелось бы мне тоже в это верить, но пока что ничего не понятно. При случае к тебе зайду. Давай, удачи. Ну, как хочешь. Тормози. Мне надо свериться с картой. А почему это называется путь дураков? Ходят тут все, кому не лень. Сталкеров до отрядов монолита с военными. Порой удивляешься от некоторых встреч. А путем это, конечно, назвали из-за того, что это самая короткая дорога к центру зоны. В обход выжигатель. Ладно, давай двигаться дальше к сигналу. Вроде дорогу понял. Каждый день одно и то же. Группа сталкеров потеряла на болоте 15 литров спирта. 2 недели люди существовали на еде и воде. Хорош уже, комик. Ничего так. Ворон, а тебе не хватит? Не, я хабар сбагрил, сижу, отмечаю. Потом да отмечаешь. Идем со мной. Кто? Ладно, идем. Ай, Ворон. Ай, тебе не хворать. Ты кем будешь?
Меня зовут Зрячий. Я лидер группировки «Свобода». Шифер рассказал, как вы застряли в пузыре. Вам крупно повезло, что вас оттуда достали. Пацаны были в рейде, на разведке. Когда вы успели-то с синдикатом подцапаться уже? Как к браздам правления пришел череп. Металлиста нам так и не удалось найти. Ай, так чего ты от меня хочешь? Нанять тебя. Ребята узнали, что синдикат покупает снарягу у военных дезертиров. Встреча будет на свалке возле железнодорожных путей. Майор Всевласов, так зовут предателя. Всегда в охрану на сделке берет несколько наймов. Так вот, нам эту сделку надо сорвать. Втроем это будет сложно реализуемо, но у Шифера есть план. Что? Втроем? 3 человека в охране майора. Они прибудут за полчаса на место встречи, там мы их и подловим. Тебе же не составит труда завалить своих бывших друзей? Среди чужих своих нет. О, вот и отлично. Шифер прояснит тебе оставшиеся детали. Так, стоп, а награда? Зависит от того, как выполните. Но в случае провала, все равно не обижу вас наградой, поверь. Все, можем начинать, но сначала скажи мне, кто это? Это одинокий... Я сам. Я одинокий. Шифер сказал, что вам нужен 3-й боец, и вот я здесь. Хорошо, вижу, ты бывалый, и ничего нам не запоришь. Так, я начну. Наша задача убить Всевласова, забрать деньги за сделку. Кейс с баблом будет после встречи. Если развяжем пальбу во время разговора и перебьем всех, то бонусом нам послужит синдикатовская снаряга. Стоп, а где нам взять снаряжение под это дело? Не пойдем же мы так. Зрячий позаботился уже об этом. Распутин доставил нам все необходимое. Что ж, предлагаю нам переодеться и продолжить. Ворон, у меня последний к тебе вопрос. Твою рожу не узнают, если нам придется войти в разговор? Нет, ветер сдул обо мне песок воспоминаний. Надеюсь, все пройдет гладко.